Здравствуйте, уважаемые студенты! Вас приветствует доцент кафедры терапии номер 1 Токтагулова Нургуль Слубековна. Сегодняшняя наша лекция будет посвящена аускультации органов здорового пациента, а именно мы остановимся на аускультации легких и сердца. Давайте начнем с аускультации легких, и для этого вам нужно вспомнить строение органов дыхания: верхние дыхательные пути, нижние дыхательные пути, все генерации бронхов, альвеолы. Какие же виды аускультации легких существуют? Непосредственно прямая аускультация, которая была еще до изобретения стетоскопа и фонендоскопа, и опосредованная или непрямая аускультация. Основные правила аускультации легких – это, конечно, в помещении, где будет проводиться аускультация, должно быть тихо и тепло. По возможности больной занимает вертикальное положение, конечно, если позволяет ему состояние. Он должен быть обнажен до пояса. Стетоскоп плотно и герметично прижимает к грудной клетке, и в каждой точке аускультации выслушивается по 2-3 дыхательных цикла. Различают основные побочные дыхательные шумы, которые возможно выслушать. К основным относятся везикулярное и ларинготрахеальное дыхание, или по-другому еще бронхиальное дыхание, и побочные – это хрипы, крепитация, шум, трение плевры, о которых мы еще с вами поговорим. Везикулярное дыхание – это нормальное дыхание, это основной дыхательный шум, который выслушивается над легкими здорового человека. Механизм колебаний эластических стенок альвеол наиболее интенсивно во время вдоха, и потому выслушивается целый вдох и только 1/3 часть выдоха. Это мягкий, нежный, дующий, непрерывный шум, напоминающий звук «ф», и здесь преобладает вдох. Вот перед вами шарики, вот предположим, во время вдоха наполняются альвеолы, выслушивается полный вдох, а выдох, вот предположим, шарик, когда сдувается шарик, шарик продолжает сдуваться, но только мы слышим начало выдоха, продолжает шарик сдуваться, как альвеолы, но уже бесшумно, и вот эта бесшумная часть не выслушивается ухом. Выраженность или громкость везикулярного дыхания у здоровых людей зависит от состояния проходимости дыхательных путей, от эластичности легочной ткани, способности альвеол быстро растягиваться и спадаться, от интенсивности вентиляции легких, то есть от количества одномоментно функционирующих альвеол, скорости и объема поступающего воздуха, от состояния дыхательных мышц и способности обеспечить мощность воздушного потока и толщины грудной стенки, также развитости жирового и мышечного слоя. Различают физиологические варианты везикулярного дыхания. Это количественные изменения и качественные. Количественные – это может быть усиление везикулярного дыхания или его ослабление. Качественные изменения – это саккадированное дыхание. И есть еще количественные и качественные изменения одномоментно. Это дает плурильное дыхание. Перед вами нормальное везикулярное дыхание, ослабленное везикулярное дыхание и усиление везикулярного дыхания. Вы видите, при нормальном выслушивается целая фаза вдоха и только начало выдоха. Ослабление укорачивается фаза вдоха и также укорачивается фаза выдоха. И усиление вы видите и то усиливается, удлиняется. Физиологическое ослабление везикулярного дыхания наблюдается при утолщении грудной стенки за счет чрезмерного развития мышц, например, у атлетов, или у людей с ожирением, когда чрезмерное отложение жира, поверхностное дыхание в покое спящих и в покое спортсменов может быть. А вот физиологическое усиление везикулярного дыхания наблюдается у лиц с тонкой грудной стенкой, у астеников со слабо развитыми мышцами и подкожно-жировым слоем, наблюдается при тяжелой физической работе или при психоэмоциональном перенапряжении. Вы должны всегда помнить, что физиологические ослабления или усиления происходят одновременно как в правых, так и в левых половинах грудной клетки. В симметричных областях дыхание всегда одинаково. Качественные изменения везикулярного дыхания, к нему входит саккадированное дыхание, которое может наблюдаться в норме вследствие неодновременного проникновения воздуха в различные участки легочной ткани из-за неравномерного сокращения дыхательных мышц. Вот здесь характеризуется
прерывистым вдохом, а выдох не изменяется. В норме может наблюдаться при дрожи от холода или при нервной дрожи. Пуэрильное дыхание – это усиленное визикулярное дыхание с ларинготрахеальным оттенком, и соотношение вдоха-выдоха составляет 1 к 1. Это равно. Пуэрильное дыхание характерно для детей от 6 месяцев до 7 лет, и у взрослых не должно встречаться. Ларинготрахеальное дыхание или бронхиальное дыхание, которое тоже наблюдается в норме, это дыхательный шум, который возникает в трахее и гортани в период прохождения воздуха через голосовую щель и возникает вследствие турбулентного завихрения воздушного потока в области гортани и трахеи. Это грубый высокочастотный тембр, преобладает выдох, ну и выслушивается над трахеей или над гортанью. В норме ларинготрахеальное дыхание над поверхностью грудной клетки не выслушивается. Если оно выслушивается, это будет называться патологическим бронхиальным дыханием. Но ларинготрахеальное выслушивается на гортани над гортанью и трахеей. А если дыхание выслушиваете над главными бронхами и вместе бифуркации, это будет называться физиологическим бронхиальным дыханием. В технике аускультации легких при проведении аускультации боковых отделов грудной клетки руки больного должны быть подняты за голову. При проведении аускультации сзади голова больного должна быть слегка опущена, руки скрещены на груди. При аускультации легких сравнивают дыхательную шуму во время вдоха, оценивают их характер, продолжительность, громкость, то есть силу в симметричных точках грудной клетки. То есть это будет называться сравнительной аускультацией легких. Я очень надеюсь, что вы помните сравнительную перкуссию легких. В тех же участках и выслушиваются легкие. Последовательность аускультации, как мы помним, всегда аускультацию мы начинаем спереди, потом переходим на боковые отделы и выслушиваем сзади больного. Спереди обязательно нельзя забывать вот перед вами точки аускультации, это надключичную область, и по межреберьям выслушивается спереди. Вот посмотрите, пожалуйста, вы игнорируете зону нахождения сердца, и обязательно сравниваете симметричные участки. Затем вы сравниваете с боков, посмотрите боковые отделы, обязательно сравниваете все отделы слева и справа, и затем переходите на исследование легких сзади. Обязательно не игнорируйте зону верхушек между лопатками и подлопаточное пространство. Здесь еще раз показана та же схема. Основные дыхательные шумы, мы уже сказали, визикулярная, ларинготрахеальная, и побочные могут быть хрипы, крепитация, шум, трение плевры. Для оценки основных дыхательных шумов проводят аускультация при спокойном дыхании больного через нос. А вот при наличии побочных дыхательных шумов, если вы подозреваете, предположим, хрипы какие-либо, да, используются специальные приемы для уточнения характера звуков. Просят больного глубоко дышать ртом, или иногда выслушивают дыхание на фоне форсированного вдоха и выдоха, это быстрого вдоха и выдоха. Также выслушивают после откашливания, например, хрипы, да, меняется ли их звучность или нет, лежа на боку или спине. Иногда более плотно прижимают фонендоскоп, имитируя вдох и выдох и тому подобное. Различают изменения визикулярного дыхания в патологии, также может быть количественное и качественное изменение. То есть может быть визикулярное дыхание физиологическое меняться и в патологическое. Количественное усиление визикулярного дыхания или ослабление визикулярного дыхания может быть в патологии. Качественное – это жесткое дыхание или визикулярное дыхание с удлиненным выдохом или саккодированное дыхание. Патологическое ослабление визикулярного дыхания может возникнуть или его локальное ослабление, или диффузное ослабление. Локальное ослабление визикулярного дыхания может быть вследствие гидроторакса, накопления жидкости в плевральной полости.
или пневмоторакса, накопление воздуха в плевральной полости, обтурационном ателектазе, например, может быть, когда происходит обструкция, например, каким-нибудь инородным телом, и происходит, когда легкие прижимаются к корню, пневмония крупозная первой и третьей стадии или бронхопневмония. Диффузное ослабление может возникнуть вследствие эмфиземы легких, чрезмерной воздушности легочной ткани или отека стенки альвеол. Например, интерстициальная стадия отека легких – это при сердечной недостаточности. Внелегочные причины, ну, конечно, мы уже говорили о них, и такие же причины могут быть выраженная общая слабость пациента, нарушение функции дыхательной мускулатуры, например, поражение мышц диафрагмы или же межреберной мускулатуры, утолщение стенки грудной клетки, например, при резко выраженной эмфиземе или, извините, резко выраженном ожирении или отеке подкожной клетчатки, например, при патологии сердца и почек. Это может быть болезнь Бехтерева, анкилоз реберно-позвоночных суставов. Это может быть травма грудной клетки, когда больной не может полной грудью вдохнуть. Это может быть высокое состояние диафрагмы при ожирении или при асците, вот, например, при накоплении жидкости. При этих состояниях может быть тоже патологическое ослабление весикулярного дыхания. Патологическое усиление весикулярного дыхания это возникает вследствие неизмененной легочной ткани в условиях гипервентиляции над здоровыми участками, расположенных рядом с патологическим измененными. Например, вот у нас здесь уплотнение легочной ткани вследствие воспаления, а вот вокруг него могут быть патологическое усиление весикулярного дыхания, то есть так называемое компенсаторное. И происходит в обеих фазах дыхания, выслушивается вдох и выдох, воспринимается ухом как более громкий, чем в норме звук с равномерным усилением фазы вдоха и выдоха. Но всегда надо помнить, что соотношение 3:1 сохраняется. Какие же легочные причины могут привести к патологическому усилению весикулярного дыхания? При заболеваниях легких и плевры так называемый компенсаторный или викарный характер носит. Посмотрите, пожалуйста, например, обширные тоже уплотнения, или плеврит, или пневмоторакс, обтурационный ателектаз, а вокруг мы можем видеть викарное или компенсаторное усиление, слышать викарное или компенсаторное усиление весикулярного дыхания. Внелегочные причины это могут быть лихорадка или одышка, обусловленная патологией ЦНС или обмена веществ, или при коматозных состояниях, там, кома при сахарном диабете, при почечной недостаточности, также может быть при заболеваниях крови. Качественные изменения весикулярного дыхания, это может быть жесткое или весикулярное дыхание с удлиненным выдохом и саккадированное дыхание. Жесткое дыхание – это особое весикулярное дыхание, при котором изменяется тембр, как бы нет мягкости, и нарушается соотношение 3:1 в сторону 1:1. А вот посмотрите, нормальное весикулярное дыхание и вот это шероховатое, жесткое весикулярное дыхание. Здесь у нас вдох и выдох удлинены, и выдох почти равен вдоху, и он такой несколько шероховатый. Вот это возникает в результате колебаний стенок альвеол и турбулентных завихрений воздуха в бронхах при их неравномерном сужение, например, отек слизистой бронхов при бронхите, наличие вязкого секрета или бронхоспазм, например, он более грубый, шероховатый, возникает при бронхитах, бронхоспазмах, иногда вследствие левожелудочковой недостаточности отеки стенки бронхов, выпотевание жидкости в стенке бронхов. Весикулярное дыхание с удлиненным выдохом возникает тогда, когда есть затруднение порожнения альвеол от воздуха из-за сужения мелких бронхов и терминальных бронхиол. Тоже наблюдается при бронхоспазме, вот, например, мелкие бронхоспазмы и бронхиолитах. Также тут удлиняется выдох, становится активным, а значит слышным,
И выслушивание данного дыхания нужно помнить, что в области верхушек требует исключения туберкулеза. Саккадированное дыхание, неравномерное проникновение воздуха в различные участки легкого, характеризуется прерывистым вдохом и неизмененным выдохом. Локальное саккадированное дыхание может возникать при очаговой пневмонии, очаговом туберкулезе, саркоидозе, а диффузное саккадирование дыхания при дрожи и при патологии дыхательных мышц. Следующее – бронхиальное дыхание. Мы с вами помним бронхиальное дыхание физиологическое, которое выслушивается только над главными бронхами и в местах его бифуркации. А есть патологическое бронхиальное дыхание, которое выслушивается над легкими. Это группой высокочастотный тембр, преобладает выдох, возникает при массивных уплотнениях легочной ткани, когда легочная ткань становится плотной, в альвеолах накапливается какая-либо жидкость, это может быть трансудат или эксудат, и приводящий к массивному уплотнению, и тогда плотная ткань хорошо проводит звук. Это может быть крупный инфильтрат, это крупозная пневмония, например, может быть, полный компрессионный ателектаз, может быть, сдавление легких, скажем, накопилась жидкость, давила легкие, да, и легкие уплотнились. Вот здесь тоже выслушивается бронхиальное дыхание. Может изменяться количественно, это может быть тихое или громкое бронхиальное дыхание, и качественно различают качественные изменения в виде амфорического, металлического или стенотического дыхания. Амфорическое дыхание возникает при наличии крупной полости, например, 5-6 см, которая сообщается с бронхом через узкую щель. Это создает идеальные условия для резонансообразования обертонов. Этот звук легко имитировать, подув над горлышком пустого графина или бутылки. Вы знаете, амфора – это глиняный кувшин греческий с узким горлышком. И вот такое амфорическое дыхание возникает при образовании полости. Разновидность бронхиального дыхания – металлическое дыхание, отличается от бронхиального и амфорического еще более высоким тембром звучания, более грубое, громкое, напоминает звук удара по металлу. Возникает в редких случаях, когда пневмоторакс сообщается через отверстие висцеральной плевры с достаточно крупным бронхом. То есть, вот посмотрите, пожалуйста, тут у нас произошло ранение грудной клетки, накопился воздух, и когда вот этот воздух сообщается через отверстие висцеральной плевры с бронхом, тогда выслушивается такое металлическое дыхание. Возникает при открытом пневмотораксе также и крупной полостью с напряженными стенками. Стенотическое дыхание, вариант бронхиального дыхания, выслушивается над участками сужения гортани и трахеи. Вдох прерывистый, несколько фаз, выдох непрерывный. Это при опухоли, отеке инородных телах гортани и трахеи. Дополнительные дыхательные шумы – это хрипы, крепитация, шум трения плевры. Перед вами, смотрите, отношение этих дополнительных шумов к фазе вдоха и выдоха. Посмотрите, сухие хрипы и влажные хрипы выслушиваются как фаза вдоха и выдоха, выслушивается крепитация на высоте вдоха, выслушивается, и шум трения плевры также выслушивается как на вдохе, так и на выдохе, сопровождая его до конца. Хрипы – это шумы, которые образуются в трахее, в бронхах и в патологических полостях. Они всегда связаны с актом дыхания, могут выслушиваться на вдохе, на выдохе. Хрипы нестойкие, могут исчезать или усиливаться во время глубокого вдоха и после покашливания, и разделяются на сухие и влажные. Сухие хрипы возникают вследствие неравномерного сужения просвета бронхов. Это может быть неравномерное сужение или вследствие отека, или вследствие спазма, или вследствие накопления вязкой мокроты, секрет, например, при бронхитах, воспалении стенки бронхов. Различают свистящие хрипы, возникают при сужении просвета мелких бронхов и бронхиол, например, при бронхиальной астме. Гудящие, басовые, неравномерное сужение просвета крупных бронхов.
Распространенные сухие хрипы, чаще свистящие, чаще всего указывают на спазм бронхов при бронхиальной астме или при вдыхании фосфороорганических веществ может возникнуть. А вот локальные сухие хрипы, то есть местные, да, свидетельствуют об ограниченном бронхите, что бывает при бронхопневмонии, при туберкулезе легких, при опухоли. Влажные хрипы различают влажные крупнопузырчатые, среднепузырчатые, мелкопузырчатые хрипы. Посмотрите, пожалуйста, крупнопузырчатые хрипы возникают, например, над полостью, может быть, или при расширении бронхов. А среднепузырчатые также могут возникать в бронхах среднего калибра и при бронхоэктазах, расширении бронхов. И мелкопузырчатые возникают в мелких бронхов. Это образование пузырьков при прохождении воздуха через жидкий секрет, транссудат, эксудат или кровь, может быть, который находится в просвете бронхов или полостях. Влажные хрипы могут быть незвучные и звучные. Незвучные – это тихие, не консонирующие, диссонирующие. Звучные – это звонкие, высокие, консонирующие. Звучные влажные хрипы над уплотненной легочной тканью, наличие полости, это может быть абсцесс легких, который содержит жидкий секрет. Незвучные влажные хрипы чаще всего выслушиваются при накоплении жидкости, избыточной жидкости в межуточной ткани, при желудочково-сердечной недостаточности, когда происходит застой крови, через капиллярную сеть плазма просачивается в интерстиции, затем в альвеолы и, накапливаясь в виде транссудата в альвеолах. Вот в таких случаях тоже могут выслушиваться незвучные влажные хрипы. Крепитация – это отдельные шумы, возникает при разлипании на вдохе стенок альвеол, содержащих небольшое количество вязкого секрета, транссудат, эксудат, кровь. Могут быть звучные, незвучные. Обратите внимание, что крепитация – это шумное разлипание альвеол, воспаленных альвеол во время вдоха. Потому выслушивается только, посмотрите, на высоте вдоха. В отличие от хрипов, которые выслушиваются в обеих фазах, мы слышим только на высоте разлипания вот этих альвеол. Громкая звучная крепитация выслушивается при уплотнении легочной ткани вокруг альвеол. Также основным условием возникновения крепитации является накопление на внутренних стенках альвеол воспалительного эксудата. Выслушивается в начальной, первой, и конечной стадии развития крупозного воспаления легких, и может выслушиваться при туберкулезе, при инфарктной пневмонии. Незвучная крепитация может тоже выслушиваться при застойных явлениях, при левожелудочковой сердечной недостаточности, при пропитывании транссудата в стенку альвеол. Шум трения плевры, трение друг от друга шероховатых поверхностей измененных листков, исчезновение жидкости в плевральных полостях при воспалении приводит к так называемому подсушиванию листков плевры и выслушивается как шум трения плевры. В норме у нас плевры, в плевральной полости находится жидкость, которая обеспечивает бесшумное трение. Тут у нас воспаленные листки, они становятся шероховатыми, грубыми, и мы выслушиваем шум трения. Это может быть легко уловимый, напоминающий шорох листа или шум шелка трения, или может быть даже очень грубым. Какие же особенности шума трения плевры? Выслушивается в обе фазы, вдох-выдох, прерывистые звуки без музыкальной окраски, например, если влажные сухие хрипы более продолжительные, неоднородные, тут у нас выслушивается однородный шум, усиливается при давлении с фонендоскопом из-за сближения листков плевры, после покашливания не меняет своей локализации звучности, так, например, как влажные хрипы, после покашливания удаляется лишняя
лишний секрет, и уменьшается, например, звучность влажных хрипов, а у нас при шуме, шум трения плевры не меняет звучность. Выслушивается на ограниченном участке, обладает постоянством, и шум трения плевры часто сопровождается болевыми ощущениями в зоне локализации. Для того, чтобы разграничить, мы можем применить прием мнимого дыхания. Кому будет интересно, пожалуйста, прочитайте. Плевроперикардиальные шумы – это экстракардиальные шумы. Трение возникает при воспалении плевры, выстилающей реберно-диафрагмальный, медиастинальный синусы, прикрывающие сердце слева и сверху. Выслушивается по левому краю относительно сердечной тупости, усиливается при глубоком дыхании, сочетается с шумом трения плевры. После глубокого вдоха вновь усиливается и может выслушиваться не только при дыхании, но и при задержке дыхания. Аускультация сердца – это наша следующая тема. Аускультация сердца тоже имеет свои правила. Должно выслушиваться в разных положениях: стоя, лежа, на боку, при задержке дыхания, после выдоха, в покое, после физической нагрузки и в порядке убывающей частоты поражения клапанов. Точки наилучшего выслушивания клапанов здесь перед вами представлены. Так как у нас 4 клапана, мы выслушиваем, имеем 4 точки, основные точки. Первая точка находится на верхушке сердца, посмотрите, в области верхушечного толчка на уровне 5-го межреберья, 1-2 см внутри от средней ключичной линии. Это точка выслушивания митрального клапана, и левого атриовентрикулярного отверстия. Вторая точка, второе межреберье, справа от грудины, выслушивается артальный клапан и устье аорты. Третья точка, второе межреберье, слева от грудины, точка выслушивания клапана легочной артерии и ее устья. Четвертая точка, основание мечевидного отростка. В иностранной литературе они пишут, что слева от грудины основание мечевидного отростка, точка выслушивания трехстворчатого клапана и правого атриовентрикулярного отверстия. Различают еще дополнительную точку, пятую точку Боткина Эрба, третье межреберье у левого края грудины. Дополнительная точка выслушивания аортального клапана соответствует ее анатомической проекции, очень хорошо выслушивается недостаточность аортального клапана. Как вы видите, что точки выслушивания клапанов отличаются от истинной проекции клапанов на переднюю грудную стенку. Посмотрите, пожалуйста, что митральный клапан в норме, истинная проекция, находится слева от грудины в области прикрепления третьего ребра. Трехстворчатый клапан на грудине, на середине расстояния между местом прикрепления грудине хряща третьего ребра слева и пятого ребра справа. Клапан легочного ствола, единственный клапан, который выслушивается там же, где и находится, во втором межреберье слева от грудины. Клапан аорты в норме находится на середине грудины, на уровне прикрепления хрящей третьих ребер. Отличительными признаками первого и второго тонов являются место наилучшего выслушивания, отношение к паузе сердца, связь с верхушечным толчком и связь с пульсом сонных артерий. При выслушивании тонов сердца мы должны оценивать ритмичность, звучность, тембр, продолжительность, цельность, отсутствие раздвоения или расщепления тонов сердца. Единственным отличием тонов сердца от шумов является его кратность звука. Первый тон всегда систолический, различают 4 тона. Первый тон систолический, остальные второй, третий, четвертый диастолические. Первый и второй тон есть всегда. Третий может быть слышен только у здоровых людей и при различных патологических состояниях. Слышимый четвертый тон за редким исключением всегда патологический. Посмотрите, пожалуйста, вспоминаем сердечный цикл, и вы видите, посмотрите, в первую очередь у нас происходит наполнение желудочков,
после наполнения у нас захлопываются атриовентрикулярные клапаны, митральный и трикуспидальный клапан, затем происходит систола, вот открытие аорты и пульмональной артерии, затем происходит захлопывание аорты и пульмональной артерии, и вы всегда должны знать, посмотрите, у нас клапаны присутствуют только вот у нас атриовентрикулярная и легочная артерия и аорта, никогда не имеются клапаны, посмотрите, венозные клапаны, да, они пустые, тут у нас нету клапанов. Также вы должны знать, что всегда открытие клапанов происходит беззвучно. Только закрытие клапанов формирует тоны. Первый тон состоит из 4 компонентов. Самый главный компонент, это, конечно же, главный компонент клапанный. Захлопывание митрального трикуспидального клапанов образует первый тон. Есть мышечный компонент, это колебание миокарда желудочка в фазу изометрического напряжения, это сосудистый компонент, колебания начальных отделов крупных сосудов, предсердный компонент, колебаний сокращающихся предсердий. По характеру первый тон более низкий и продолжительный, чем второй тон. То есть в образовании первого тона участвуют митральный и трикуспидальный клапан, атриовентрикулярные клапаны. Второй тон образуется при захлопывании клапанов аорты, легочной артерии. И есть еще сосудистый компонент, колебания створок этих клапанов. Третий тон образуется при пассивном наполнении желудочков через 0,12 секунд от начала второго тона. Четвертый тон – конец диастолы за счет сокращения предсердий. То есть третий тон является у нас протодиастолическим тоном, и четвертый тон – это конец диастолы или пресистолический период. Различают последовательности по поражению клапанов. В первую очередь заслушивается митральный клапан. На вторую очередь по поражаемости это, конечно, артальный клапан, и слушается артальный клапан, затем клапан легочной артерии и трехстворчатый клапан, а затем уже точка Боткина-Эрба. Можно выслушать по часовой стрелке. Это митральный клапан сначала, атриовентрикулярные клапаны, митральный и трикуспидальный, а затем полулунные клапаны, аорту и легочную артерию, и затем Боткина-Эрба. То есть выслушивается, есть два вида последовательности. Это по поражаемости митральный, аортальный, легочный и трикуспидальный, и затем пятая точка, вот напоминает крест, да, и по часовой стрелке сначала атриовентрикулярные клапаны, а затем полулунные клапаны. Громкость первого тона зависит от плотности смыкания атриовентрикулярных клапанов, от скорости сокращения желудочков. То есть скорость сокращения, в свою очередь, будет зависеть от сократительной способности сердечной мышцы, от перегрузки объемом. Вы видите, чем больше перегружен, тем, конечно же, уменьшается скорость, от массы сердечной мышцы. Также громкость первого тона зависит от плотности структур, участвующих в колебательных движениях, то есть от плотности атриовентрикулярных клапанов, митрального и трикуспидального клапанов и от их положения, то есть от положения створок этих клапанов. Громкость второго тона, так как образуется фаза захлопывания аорты и легочной артерии, зависит от герметичности закрытия полулунных клапанов, от скорости закрытия полулунных клапанов, а скорость закрытия этих клапанов зависит, в свою очередь, от уровня артериального давления в легочной артерии или в аорте, скорости расслабления миокарда желудочков, от плотности вот этих клапанов аорты и легочной артерии и от положения створок этих полулунных клапанов. Вот перед вами у нас, смотрите, фаза систолы и диастолы. Систола, систолический у нас только первый тон, систолический тон, диастолические остальные 3 тона. После закрытия атриовентрикулярных клапанов, затем происходит, здесь у нас происходит систола желудочка, сокращение желудочков, тут у нас открываются
клапан аорты, легочной артерии, так как я говорила, что открытие у нас всегда происходит бесшумно, у нас никаких тонов здесь нету. Диастола, закрытие полулунных клапанов, затем у нас наполнение желудочков, фаза быстрого наполнения желудочков, третий тон, и сокращение предсердий, четвертый тон. Изменение тонов сердца может быть изменение звучности одного или обеих тонов, изменение тембра тонов, продолжительности тонов, может быть раздвоение или расщепление тонов сердца и появление добавочных тонов. Ослабление первого тона имеет не сердечные, а внутрисердечные причины. Когда может первый тон ослабляться? Это когда мы не можем выслушать из-за чрезмерно развитой подкожной жировой клетчатки или мускулатуры грудной клетки. Или, например, эмфизема легких тоже не дает нам хорошо выслушать. Или когда накапливается жидкость в белой плевральной полости и другие процессы, которые отдаляют сердце от передней грудной стенки. Ослабление обеих тонов может быть вследствие снижения сократительной способности сердечной мышцы. Это все поражения, все причины, приводящие к поражению миокарда, в том числе и инфаркты, кардиосклерозы, и может также быть вследствие скопления жидкости в полости перикарда. Ослабление первого тона верхушки сердца может быть вследствие недостаточности митрального клапана, перегрузки объемом, давлением левой половины сердца, снижение сократительной функции левого желудочка и атриовентрикулярные блокады. Первого тона у мечевидного отростка это все, что связано с трехстворчатым клапаном и правой половиной сердца. Это перегрузка объемом, давлением правой половины сердца и недостаточность трехстворчатого клапана. Усиление первого тона к внесердечным причинам относится улучшение условий проходимости, то есть колебания это тонкая грудная клетка, это приближение сердца к передней грудной клетке за счет развития опухоли, например, средостения. Это может быть резонанс при прохождении вблизи левого желудочка больших воздушных полостей, это большая легочная каверна, большой газовый пузырь желудка, или же состав крови, протекающий через сердце, при уменьшении ее вязкости, например, при анемиях, может тоже быть усиление первого тона. Какие же внутрисердечные причины могут приводить к усилению обеих тонов? Обоих тонов это повышение влияния симпатической нервной системы, например, тяжелый физический труд, волнение, или повышение обмена веществ при базидовой болезни. Усиление первого тона у верхушки наблюдается при уменьшении наполнения крови левого желудочка во время диастолы, например, стеноз левого атриовентрикулярного отверстия. У мечевидного отростка это стеноз трехспидального клапана и может быть при экстрасистолии. Ослабление и усиление второго тона. Ослабление второго тона над аортой может быть при недостаточности артального клапана, при снижении артериального давления. Ослабление второго тона над легочным стволом может быть при недостаточности клапана легочного ствола и снижении давления в малом круге. Усиление над аортой, уже обратная сторона, это повышение давления в аорте, например, гипертоническая болезнь или любая артериальная гипертензия. Усиление второго тона над легочной артерией, это наблюдается при повышении давления в малом круге кровообращения, например, при заболеваниях сердца, приводящих к накоплению, к перегрузке правых отделов сердца, или, например, легочные заболевания, длительные легочные заболевания, эмфизема легких, например, Хоубл или пневмосклероз. Все эти заболевания могут привести к повышению давления в легочной артерии и к ее усилению. Вот усиление или над аортой, над легочной артерией второго тона называется акцент второго тона. Для того, чтобы определить акцент второго тона, врач должен во втором межреберье справа выслушать аорту, вторую звучность второго тона, и второе межреберье слева сравнить звучность. Если звучнее над аортой, это будет называться акцент второго тона над аортой. Если будет звучнее над легочной артерией, то это будет называться акцент второго тона над легочной артерией.
Иногда можно выслушать раздвоение или расщепление тонов. Раздвоение первого тона возникает при неодновременном закрытии атриовентрикулярных клапанов, то есть митрального и трикуспидального. Физиологически редко может выслушаться во время очень глубокого вдоха или выдоха, а вот патологически может возникать при нарушении внутрижелудочковой проходимости, нарушение функции одного из желудочков, например, может быть. А вот раздвоение второго тона – это более частый феномен, неодновременное закрытие полулунных клапанов, а физиологическое раздвоение наблюдается чаще, зависит от фазы дыхательного цикла. В норме на вдохе позже закрывается правый полулунный клапан, и на высоте вдоха можно выслушать вот такое некое раздвоение второго тона. А вот патологическое раздвоение возникает при отставании захлопывания легочного клапана, при повышении давления в малом круге кровообращения, то есть в легочной артерии, отставание сокращения одного из желудочков у больных с блокадой ножа пучка Гисса, недостаточность митрального клапана с выраженной регургитацией, дефект межпредсердной перегородки. Патологическое раздвоение второго тона может быть также при парадоксальном расщеплении второго тона, это аортальный стеноз, например, или блокада левой ножки пучка Гисса. Также различают систолические неклапанные тоны и щелчок открытия митрального клапана. Сюда относится систолический тон изгнания, возникает при врожденных стенозах легочной артерии, легочной гипертензии. Эти дополнительные тоны мы с вами будем изучать, когда пройдем соответствующие синдромы. Средний систолический высокочастотный тон может быть при пролапсе, например, атриовентрикулярных клапанов, например, пролапс митрального клапана. И щелчок открытия митрального клапана возникает при стенозе левого атриовентрикулярного отверстия. Это короткий высокочастотный тон, который возникает в начале диастолы, после него возникает такой диастолический шум, щелчок открытия митрального клапана. Шумы сердца. Посмотрите, пожалуйста, что шумы могут быть по фазе сердечного цикла систолические и диастолические, то есть систолические находятся между первым и вторым тоном, а диастолические шумы следуют после второго тона. Это фазу диастолы. По наличию изменений в структурах сердца могут быть органические или функциональные. Для органических должно быть поражение клапанных, например, стеноза, недостаточность или какие-то мышечные нарушения. Для функциональных шумов причинами функциональных шумов являются, например, увеличение скорости крови, анемические состояния, или же, может быть, дистонические, так называемые, повышение тонуса папиллярных мышц. Также различают экстракардиальные шумы, это перикардиальные, кардиопульмональные, плеврокардиальные, которые не зависят от состояния сердца. При аускультации необходимо определять отношение шума к фазам сердечного цикла, свойства шума, то есть сила, длительность, тембр, место наилучшего выслушивания и направление проведения шума. На этом я заканчиваю лекцию по аускультации легких и сердца. Спасибо большое за внимание.